Добавление фоновой музыки. Если вам нужно добавить фоновую музыку для вашего видеоролика, вам нужно воспользоваться главным меню. Выбрать раздел «Инструментарий» нажатием левой клавиши мыши, затем выбрать элемент создания фоновой музыки. После того, как вы выберете левой клавишей мыши создание фоновой музыки, вы увидите много вариантов музыки. Слева у вас будет стиль, классическая, электроника и так далее, джаз. Далее у вас будет мелодия какого-то стиля, который вы выберете, и версии. Например, классик, мелодии, 4 варианта. Соответственно, у каждой мелодии есть версии. Можете также выбирать, версии меняются. Для того, чтобы прослушать какой-то вариант, можно, выбрав какую-то версию, нажать либо тест, либо двойным щелчком левой клавиши мыши выбрать нужную вам композицию, она автоматически начнет играть. И тогда у вас появится внизу кнопочка «Остановить», чтобы остановить этот трек. Например, вы прослушали какую-то музыку, вам что-то понравилось, и вы захотели добавить ее в клип. Ниже вы увидите кнопочку «Добавление в фильм». Вы ее нажимаете левой клавишей мыши. Автоматически у вас появляется на дорожке музыки мелодия. Вы ее можете растянуть и прослушать. После того, как вы выбрали и добавили нужную вам фоновую музыку, в окно «Фильм» можете закрыть рабочую область с фоновой музыкой.